Costa Malavajon Sarno, доктор Афганистана, Хасисити Бишар, Раванчатаи, психотерапевт. Истахавсол саж коридори, мод администрация, Орхови генеральный, Саудити Мальмана Исламан, Саудити реабилитация. Мо харсол тахин, Вересолтун, он стартовал миллиона, мо ойлахор аз вайроншави эмин метавем. Мо чанд этапайна мегузаронем, якум этапе холати пред такой судебное разбирательство. Медиуя, азон прилар, мо макросуна, бисор натиджа метавем. Мат холатой хаски коршут, то есть уже развод. Обязательно у мужчин более мягко проходит, но все равно есть какие-то травмы. Но у женщин это очень тяжело проходит. Почему? Потому что там мужчины могут быстро там адаптироваться к ситуации, но женщины, они обычно дома сидят, они очень страдают, и они попадают в зону депрессии, потом астенизация идет, потом неврастения, варианты разные. И таким образом, это уже потенциальные больные, которые не могут, даже если выйдут замуж, очень малое количество восстанавливают свою жизнь. Остальные, они идут с этой депрессией, с этой прошлой жизни и не могут. Они постоянно думают, что опять у них что-то будет. И, естественно, мы им тоже помогаем, очень хорошо помогаем. Потом третий этап, когда мы реабилитируем социально. Уже мы восстанавливаем, участвуем в том, что они новую семью создают. То, что вы сказали, действительно, это второй этап лечения, реабилитации тех людей, которые пострадали от семейных конфликтов. Первый, мы убираем симптомы, какие там психологические, физические. Но второе, это уже адаптация к условиям, которые они идут, например, домой идут. Очень, там тут та же ситуация, автоматически включается рефлекс, но мы тут тоже второй этап, когда берем, тогда им можем реально помочь. Действительно, оно очень долгое. Ресурсов у нас нет в министерстве, нет женщин, комитете замов, ресурсов, почему корона есть. Когда мы можем асоциировать, она может никого не викна, но халиду се мобила реабилитация. Уж хабати, но она разлики в районе 9 километра, мы открываем такой реабилитационный центр. Уже функционирует. И от коронавируса, и от того, что, например, происходит внутри семейных каких-нибудь проблем. У нас очень хорошо идет лечение. У нас очень хорошие специалисты. Но у нас реабилитация поставлена очень на низком уровне. Реабилитация не считает. Это очередной этап лечения. Это очень самое важное. А потом то, что вы говорите, обратно идет. Это замкнутый круг. Да. Да. Поэтому реабилитация бывает там психологическая, там социальная, духовная реабилитация. Ну, уровни там разные, но все-таки вы очень хорошо заметили, что это боль нашего общества. У нас много таких учреждений, санаторий, но там тоже лечат. Нельзя там лечебный процесс вести. Короче, процессы идут. Там лечат, врач лечат. И еще вредит. Почему? Потому что лечение стационарно идет, а там должен отдохнуть физиотерапия. Там должна быть психотерапия, восстановительные какие-то процессы. К сожалению, это нет. Но поэтому мы и собрались, что-нибудь изменим. Насчет коронавируса. Три такие реакции есть. Название полезно, можно сказать. Психические осложнения. Первое, это люди, которые не болеют, но, не знаю, это, наверное, новое, но мы включили. Вы замужем, это есть. Это хронофобия. Новый страх. Да. Люди,
Конечно, вы должны тоже включаться в процесс. Агорафобия люди боятся. Реально боятся. Даже я слышал, но у нас не было случаев, что его регистрировал. Семьи даже от этого страдают. Сказали, что уже развод был один. Где я не помню, сказали, что наследник из-за того, что страх. Это коронафобия. Что? Почему? Потому что болезнь коронавируса это не только вирус, это носитель информации. На психосоматику влияет, на тело и на психику влияет. А впервые медицина встретилась с информационной болезнью. Ни разу такого не было. Психиатр, наверное, в этой вещи. Информационная медицина – это новый этап. Я 2 года тому назад, у меня такой этот выступление был по телевизору, сказал, что новый этап начинается в информационной медицине. Тут у нас очень развита соматическая медицина, телесная. Но, к сожалению, у нас очень слабо идет психическая медицина. Вот здесь наставляют вот эти ситуации, нас уже на должном уровне подняли, конечно, там Министерство здравоохранения методами направлениями, там уже есть программы специальные, у меня 35 выступлений только по телевизору были за 2 месяца. Там радио, газет, я работал, действительно информацию. Мы сделали такой психологический иммунитет информационный. В других республиках этого не было. Потому что я знаю, что в Киргизии, в Казахстане, я это знаю, специалистов в области. Поэтому такого нет. Но впервые это в Таджикистане было. То есть психологическая, психиатрическая помощь вот этим людям, которые страдают. Коронафобию мы разработали хорошее лечение, но из слов психологических воздействий, это мы смогли, да. У нас в больнице есть лечение. Второе. Это психические реакции во время болезни. То же самое мы впервые, брюшной тиф тоже у меня опыт есть, у меня научная работа, поэтому я делал психотерапевтические сеансы во время клинических вот этих симптомов. То есть люди болеют, брюшной тиф, знаете, разные, это там психозы бывают, осложнения, но я проводил, очень много было, это в 99-97 году было, в 99-м. Я проводил. Теперь то же самое дело во время, когда люди во время коронавируса страдают, фобией. Но психоз не дает, очень мало, но все равно какие-то реакции. Они боятся очень сильно. Одиночество, врачи ходят. Это очень страшно. Страшная картина. Тоже мы помогли. И третий, это психотерапевтическая помощь. То есть реабилитация лиц, перенесших коронавирус. Они перенесли очень долго 3 вида осложнений. Телесные – это слабость, это от того, что там токсины всякие. Второе – это эмоциональная реакция, тоска такая. Почему это происходит? Очень, очень сильная тоска. Потому что вот эти токсины, влияющие на психику человека, да, они способствуют, чтобы мозг закрывал отдельные файлы по мечте и какие-нибудь планы. Нету никаких планов в жизни, вы страдаете. Вот в этом то же самое. И третье – это мысли, осложнения, навязчивые мысли. Очень много. То есть 3 отдела мозга, ствол мозга, левое и правое полушарие, страдает от коронавируса. И естественно, мы пока не видим, но все равно здесь социальная реабилитация, то же самое и там. Вот у нас эта работа идет. Просто необходима поддержка со стороны, например, государства, там нужных этих есть, они нам дают там, телевидение, пишите, делайте, не все. Но думаю, что есть такие общественные организации, которые могут профинансировать. Очень, очень осложнений много. Это отдается на долгие годы, вот эти осложнения. Вот до сих пор я выявляю осложнения от брюшного тифа. До сих пор. Знаете, сколько лет?
но все равно нарушаются вот какие-то процессы. Это называется у нас называется как бы нарушение ритма, биологических ритмов, работы органов. И еще по медицинскому термину называется функциональное расстройство. Когда больной идет, но врач не выявляет никаких таких нарушений ребенка. Но он жалуется. Потом куда идут? Нету психолога медицинского, там, психолога общего. Там нормальный человек, который работал с ними. Нету, они куда идут? Естественно, идут в классической медицине. Но они тоже психологи, это мощные народные психологи. Но они не могут соответствовать нынешнему отзыву или потребности, которые есть. Нам это надо оказать. Бачили, что они способствуют, запомните, способствуют открыванию или активации гений, которые верят в какие-то тайные силы. Вот эти гении начинают раскрываться. И они начинают действительно видеть. То есть настраивают человека на эти волны. Мы люди же настроены на волны. И мы видим, мы не способствуем, чтобы их убрать. Мы способствуем, что они начали заниматься над собой. Они более информированы, чтобы они знали о современных науках, медицине, психологии, физиологии, методах этих. Но процесс идет, я думаю, как говорит один великий Задорнов, да? Справится. Спасибо. Есть вопросы?